Не знает Володя, чья это вина. Проснулся, а с неба пропала луна. Возможно, луну ночью воры украли, и шарик небесный найдется едва ли. Неужто собака созвездия псов закрыла светило в сарай на засов? А может, олень утащил на рогах и прячет луну в заполярных снегах? Большая медведица в ковш зачерпнула, лишь только луна среди ночи уснула. На вызов Добрынин к Володе спешит. Что делать с пропажей, он быстро решит. С большим телескопом наш сыщик пришел, в него посмотрел и воришку нашел. Но в этом медведице нету вины. Днем звезды с луною совсем не видны. В той краже виновны ни пес, ни олень. Похитил луну яркий солнечный день.